Всем доброе утро из Турции. Мы в пожарной части Сугурлу. Город Сугурлу. Мы в пожарной части. Сунгурлу, вот, пожарные. И наполняем у них воду. Очень хорошие люди. Мы приехали вчера переночевать здесь, попросили. А человек, турок, оказался русскоговорящий. У него девушка из Самары. Но его сегодня уже нет на дежурстве. Вот утром уже тоже все хорошие ребята пожарные. Вот у них здесь вода. И мы сейчас заполним и поедем в Анкару делать ремонт уже. У них пожарные машины есть. Смотри. Мираба, это здравствуйте. Москва. Анталия? Antalya. Dengize. Анталия, Мугла. Muğla. Oo, sen tur atacak böyle. Evet. Mükemmel. В общем, приглашают пить чай. 1, 2, 3. 3, да. Но мы поедем, потому что надо. Спасибо, thank you. До Анкары нам осталось 140 километров. Едем мы в автосервис. У нас вчера вырвало трубку пневмоподвески под сиденьем. Мы думали, что взорвалось колесо. Да, Маша, как тебе понравилась ситуация? Не особо. Тебе понравилось? Ты же проснулся сразу. Перехотелось спать, говоришь, адреналин. Ну это, слава богу, такая поломка, незначительная. Ехать можно, все нормально. Вот. Но сделать, конечно, нужно будет. Еще нам нужно поменять масло, Да. сделать заднюю камеру. Так что, да, наверное, в Анкаре зависнем мы на день, как минимум. Кстати, по поводу камеры, это, оказывается, не мышка перегрызла провод. Мы его починили, снова поставили на место, и через полдня он оказался точно такой же оборванный, уже в другом месте. Там, видимо, просто он перетирается обо что-то. Сильно Мышка натянут. уже убежала, наверное. А мышка, да, похоже, что убежала. Вроде печеньки больше наши не ела. Или просто печенек у нас нету, я не знаю. Вообще дорога напоминала, да, какую-то ростовскую типа область. Когда мы от моря отъехали, а сейчас уже более гористая местность начинается, ближе к Анкаре. На затяжных подъемах мы включаем бензин, потому что газ не тянет, и едем на бензине. А когда идет пологая дорога или спуск, включаем газ. Ты говорил, да, что газ здесь как бензин стоит у нас? У нас закончился газ, и мы приехали на заправку заправиться газом. Здесь он стоит, получается, где-то около 80 рублей, если на наши деньги. Очень дорого. А бензин там вообще за 100. У нас 2 бака. Один бак на двигатель, который вон там заправляется сзади, и второй бак вот здесь, то есть не бак, а баллон. Это для бытового газа. Туда примерно 30 литров, может, влезает. Нам хватает автономно где-то дней на 5, наверное, если печку постоянно использовать. Еще мы вот заметили сейчас, что у нас отвалилась противотуманка. Вот болтается здесь, наверное, надо... Вот. Болтик, нет такого болтика, что ли? Но не так у нас уже хреновый, выгоревший, все равно надо менять. Турки очень доброжелательные, веселые. Но бензин и газ, конечно, очень дорогие. Дети,
Как дела у вас? Нравится вам ехать в путешествие на автодоме или надоело уже? Да. А куда мы едем-то вообще? Так мы уже в Турции. Значит, не знаем. Значит, наземные. Заправляем второй водобытовой баллон. Сейчас по манометру скажем, когда нужно будет остановиться, потому что мы его полным не заправляем в целях безопасности. Как-то заправили полный, и такое чувство было, что немножечко какие-то клапана, что ли, просачиваются, и что, может быть, из-за того, что слишком полный заправили. Поэтому теперь предостерегаемся. Все баллоны заправили, пойдем оплачивать. Много старых машин, европейских марок. Добрые, хорошие люди. На улице не сказать, чтобы прямо жарко. Надо ходить в куртке. А солнце греет в кабине, а на улице не очень прям уж, да? А с чего тут жарко-то будет? Да. Такая местность, наверное, типа как, не знаю, как в Ростове, может, у нас. Может, чуть потеплее, наверное, как в Краснодаре. Заправились мы газом почти на сколько? На 9 тысяч рублей, да? 8 тысяч где-то получилось. 2800 этих денег. Это 3200. 3200. Ну да, где-то 9 тысяч рублей газом. Примерно на 3 умножать надо, где-то на 1,8 умножать надо, чтобы получить в рублях. Маша сегодня у нас недовольная. Вчера она тоже была недовольно уставшая. Дети ее замучили. Не, просто нужно очень много бытовых дел делать, потому что копится очень много стирки, вот когда постоянно едешь. Поэтому уже хочется приехать, к Средиземному морю, спокойно стоять там, и тогда будет легко постепенно все это делать. А когда ты целый день дороги, уже сил не остается, и вечером ты понимаешь, что тебе еще нужно помыть всех детей, потому что они не мытые, постирать, приготовить, еще суп на сегодня. И как-то поэтому устаешь. Ну, суп приготовила вчера, сейчас суп есть у нас что приготовила. покушать, перекусить. Да. Ну, давай, Куриный супчик. давай, а то я устал одним консервом питаться. Бедненький какой. Подъехали, здесь сервис турецкий небольшой. И вот эта трубка, которая оборвалась у нас на ходу, здесь она находится под сиденьем. Я ее рукой вставил, и она как бы качает, вроде держит. Наверное, и ничего не надо делать с этим, мне кажется. А может, что-то и надо сделать. Мастер принес разъем. Это у нас, значит, с этой стороны трубка вылетает. Ей сейчас поменять, сказал, 200 лир будет все стоить. 2 года работа. Турист поедем. Человек говорит, что у него в Сочи есть женщина. В Сочи. Санаторий Малякум работа. Передаю привет, да? Aynen. Привет. Тапки не выдерживают, рвутся, где я уже в этих тапках только не был. Надо уже новые брать. Все, подняли нашу машинку быстро. Сейчас поменяем масло заодно. Что-то мало масла как-то льется. Все, починили нашу противотуманку. Поменяли масло практически уже. Сделали тросик на задней двери. В общем, всю мелкую работу сделали. Сейчас уже скоро поедем. Я думаю, в Анкаре погуляем сегодня вечером. В общем, меняли масло и заметили, что колесо вот здесь вот вышло уже. Это у КАМ бывает такое. Но это старое колесо. Оно уже было, а сзади новые стоят. Но у меня есть запаска. Сейчас поменяем. Эти диски я покупал специально для запаски, от пескоструя покрасил. Родные, которые машина была в таком состоянии. Ну потом это на запаску пойдет уже, когда приедем, сделаем. Еще глушитель сечет в пару местах, но здесь, наверное, уже не заварим, это в другом месте сделаем. Все, масло залили. Ну и сейчас попробуем еще кабель на заднюю камеру опять соединить заодно. Короче, мышь приехала в Турцию и сожрала провод нам еще больше. Теперь уже в другом месте. И еще накакала там в шкафу. Причем там много проводов, а она ест именно вот этот. То есть вот сколько проводов, а она съедает именно провод от камеры.
Сейчас соединяем кабель, он у нас уже в 3 местах, да, будет соединен. И разложили эти липучки, Да, как вот, вы сказали. кстати, нам там советовали разное всякое против мышей, но у нас вот такие вот липучки были 2, они лежали вот здесь в шкафу под микроволновкой. Еще мы там рассыпали отраву, но отраву она не жрет, ей нравится именно кабель, который за 5000, он, наверное, самый вкусный, который ты на медицинском рынке искал. Вот, причем только этот кабель, больше ничего. В последнее время и печеньки незаметны, хотя вот на какой-то пакет посмотрите. Только о своих Зачем ключи? вкусных лапах. Просто куриной ножкой не жрал. На Славу Нет. решила хаской подмести. Что, Анкару? Слав, хочешь хаской своей подмести? Бургер. Тут нет бургеров, вот меню на стене, смотрите, что. Маш, вот это вот им возьми, вот это вот 3. А нам что? Что нам было? Не знаю, я без, может, на тарелке Кола. Kral bir tanesi domatesli olur yapıyor. Такое очень вкусно. Мама голодная идет, недовольная, сейчас поест, будет веселая сразу. Почему гадость? Хорошая еда. Вкусно, малыши? Так, все. Маш, ты себе не маленький бутербродик ты заказала? Полбатона хлеба. Ты же мне пряники тульские запретил есть. Бутерброды можно. Ну, открой, покажи. Нормально? С курочкой. Диетический, с курочкой. Кстати, Маш, я уже очень давно заметил, как мы въехали в Турцию, что ты на хлеба все смотришь. Ну что дальше? И ты хотела этот хлеб купить и его съесть. Я люблю хлеб, но его нельзя много есть. Особенно, когда хочется похудеть. Но в дороге, когда очень торопишься и постоянно едешь, готовить просто некуда. Ну, ты устала уже ехать, да? Ну, не то, что, ну, конечно, устала. Хочется уже приехать и правильно питаться, ходить на прогулки, на пробежки, может, даже. На свежем воздухе, на море. Вот. А можно без вод? Без вод нельзя. Если бы я родилась в мире сладостей, там бы была соска чупа-чупска. Но это вроде бы соска, а конец это чупа-чупс. Угу. А я все там бы покусала и попила. Светло, начала видеть, светло, начала видеть. Эти себе всегда найдут домашнего питомца. Тише, не пугайте кота. Только что у тебя мама. Маш, ну как тебе Анкара? Нравится? Стали мы в парке здесь, да, недалеко. Платно. Ну, мы здесь остановились поскольку нам вот с машиной нужно было разобраться, а так я, может быть, даже и не останавливалась. Большой город. Сейчас шли, вот уже потемнело, люди все с чемоданчиками торопятся, спешат, бегут, как в Москве. С работы, видимо, пахнет сигаретами, машинами, трафик большой, толпы народу, из автобусов выходят. Холодно здесь, сколько, 9 градусов. Ну, то есть ты тоже против больших городов, как и я? Ну да. Тогда надо Здесь из Москвы какие-то уезжать. достопримечательности, мечети какие-то. Мы вот одну видели, большая, красивая, по дороге. Да. Скажи, чтобы они мне
сейчас скажу. Зашли вот кофе попить, тут вместо игровой комнаты в кафе кот живой живет. Они нашли его игрушки и бегают с ним. Дайте Ясе, теперь мы сейчас уходим уже, дайте Ясе, Влада. Привет, Влада! Сочи! Я, Сочи! Привет! Можешь рассказать, что случилось со Славой? Я не знаю, что. Она именно села. Может быть, она подумала, что это Слав, не садись, там дядя охранник. скамейка, она мокрая и она колючая. Славен, нельзя сидеть здесь, это не скамейка. Что случилось? Расскажи, что тебя обидело? М? Ты устала или что? Кто я? Почему? Давайте обнимите-ка Славенка все. Слава, я тебя не обижу. Хорошая. Ты убегала. И что? Ты убегала, Влада, от нее. И чего? Это обижание? Я ни с кем не играла, я просто убегала, ни от кого. Она ни от кого не убегала. Славен, давай, вставай, пойдем. Бежала. 8 утра в Анкаре, мы стоим на платной парковке в центре города. Мои все спят. А мне сейчас нужно сходить к оператору сотовой связи Туркцел и выяснить, почему мне заблокировали сим-карту, которую я купил вот недавно совсем за 9000 рублей. В общем, идем в Туркцел, а потом будем выезжать дальше. В одну сторону идти около 2 километров. Девушка написала, что значит на чужое имя зарегистрирована моя сим-карта. В общем, тот паренек что-то там намудрил, намутил. Говорят, что ничего нельзя сделать, можно только новую карту, сим-карту, и будет стоить она 3000 лир опять. Телефон мы тоже не нашли этого магазина. Говорит, эта карта зарегистрирована на другого человека, можете только купить новую. В общем, я взял у нее, она дала мне, вернее, свой номер телефона, сказала, когда вы приедете туда на место, позвоните мне и будем с ним разговаривать. Ну, на обратном пути заедем к этому парню вообще. Я чувствую запах булочек лучше всего. Да, еще я купил вкусных булок разных. Вам. Доставай, ешь. Доброе утро, котлета. У тебя пудра на носу. Где? Вот здесь, на носу, в телединке. Свернули с трассы, едем в сторону Анталии, и вот какой-то непонятный туман на дороге резко образовался. Я свернул, знаешь, зачем с трассы? Чтобы Нет. тебе интереснее было ехать. Что-то навигатор так показывает. Нет, он по-другому показывает. Да это же гораздо, Маш, интереснее, чем вот ехать по трассе. Такое я не увидел бы, как в облаке. Нравится тоже? Это тоже не нравится тебе? Нравится. Хорошее место, чтобы слить какашки. А идея, кстати, неплохая, Маша. Давай сделаем это. Детишки у нас проголодались, поэтому встали посреди поля, вот съехали с дороги, слили воду всю в канаву. Сейчас покормим их и будем ехать дальше. До Анталии мы решили ехать до Анталии. Осталось где-то 400 километров. Ну, возможно, мы сегодня доедем. У Машеньки, как всегда, очень много дел. Нужно помыть посуду, приготовить еду. Что еще там у тебя?
постирать вещи, все сделать красиво, да? У нас с маленькими только два дела: это играть в игры и еще что делать? Орать? Нет. Ладно. А что делать? Что? Еще есть хлопья. Ай. Мы сейчас покушали, а Яся, как хитрая пантера, спрятала еду под хлебом и сказала, что она все съела. Мама подняла и сказала, что у нее все под хлебом. И мы едем на море. Руки лови. Давай. Руки. Она не словит. Он знаешь какой? Он твердый. Едем уже третий час от Анкары. В Турции очень тоже и бескрайние просторы есть, такие же, как у нас, поля пустые вообще просто, и ничего не растет, главное, на них. Ну, на большинстве, может быть, сейчас не сезон, или, не знаю, может быть, это не там какие-то каменистые, плохая почва, но просторы есть в Турции. Также мы проезжали какое-то очень странное место, где из полей, из этих резко вдруг начинал подниматься туман. Прям едешь, ничего нет, а потом раз, и какой-то туман белый. Очень странно, как по погоде не должно быть тумана. Может быть, это какие-то испарения, типа сероводородные даже. Очень странные места. Честно говоря, сначала как-то казалось, что Турция, она вся такая скученная. Там вот мы проезжали по побережью Черноморскому. Там дом на доме, многоэтажные, причем все дома, и они очень близко друг к другу. Все такие города вот скученные. Но как-то не ожидали мы увидеть вот такие просторы. Конечно, русскому человеку это привычно, приятно, вот эти все просторы видеть. Потом, когда мы съехали от Черноморского побережья в сторону гор, трасса пошла, та трасса очень напоминала нашу М4. Там сначала была и погода, типа как вот в Ростовской области, и пейзаж, и даже снег начал там валить, где-то минуты две с дождем такой мокрый. Повалил и перестал, и дальше уже все было нормально. Видишь, какую дорогу выбрал? Очень мало машин. Мы с тобой наедине, можно сказать, с Турцией. Ты довольна? Очень. Я не знаю, что сказать. Может, тебе что-то не хватает? Мне не хватает зелени. Зелени тут нет совсем. Все очень такое пустое и серое. Вот сейчас хорошо видно линию начала тех самых странных туманов. Сейчас мы будем заезжать снова в туман. Прям как облака такие спускаются на дорогу. Перед нами открылась огромная гора. Маш, заедем на самый верх горы? Как думаешь, дорога есть там? Заедем на 11-м автобусе, если только. Не, я не поеду на автобусе. Там за этой горой вот как раз озеро будет, на которое мы собираемся заехать. Наверное, там переночуем сегодня. Большое озеро. И там останется до Анталии часа 2, наверное, потом завтра. Машуля, я не хочу никуда торопиться. Давай заедем в этот город, попьем кофейку, как обычно, и еще баранина поищем. Может, баранина продается. Баранов. Увидел, бараны пасутся, да? Сразу баранина захотелось. Да, очень захотелось. Поехали в Янак. Я же не веган, каштаны одни есть.
Надо становиться уже, наверное, пора. Кто-то каштаны видит и все в восторге. Каштаны, а Вот кто-то надо к барана. такому стремиться. Не, стремись, я не хочу к этому стремиться. Здесь дорога перерыта. Путь к мясу, видишь, закрыт, так что все-таки каштанов все-таки. Едем в гору. Не знаю, получится проехать вообще, может. Что вы хотите? Что? Что? Да ничего, Яся вот и Слава разбираются. А что разбирают? Что случилось? Ничего. Пойдем мясо. Будете мясо на ужин? Нет, Да, взял. наверное. Хоть песню не поешь. Вишневую девятку. Там стояла. У тебя, кстати, хорошее, может, чувство юмора. Я тебе никогда не говорил об этом. Я никогда таких вот машин Рено старых не видела. У нас бы они, наверное, вообще Ну, конечно, сгнили бы. Ой, Яся, или нет? Спой и скажи, кто ты. Я папага. А что за папака? Какой еще папака? Таремный кот. Так. Merhaba. Kişetim var? Var. О. Kuzu. О. Хорошая баранина. Владюш, может вот такой возьмем, Влад? Пожарить, а? Будете такой? А? Ага. Котлетки есть. Вот это сколько? Kemik bunda yok. Bu kemikli. Ну, в общем, стоит это, сколько получается, 700 на 3? 200. 200 килограмм. Но здесь нет килограмма, здесь меньше. А котлетки? Котлетки для детей, да? А это? Это что, баран все? Ну, да, конечно, здесь свинины нет. Чего вы там? Да ничего. Котлетки вот такие взять вам, котлеты? Невкусные бараньи, не верю туда. Ага. О, что-то дорого. Не. 620. Bu Ага. Ага, ага. artı 300. Угу, угу. Да, 620 плюс. Значит, да. 920. Да, да, все вместе 920. Хороший мясной магазин, делают колбасу. Суджук? Sucuk. Türkiye sucuk. Туркиш суджук настоящий. Маш, колбаса суджук, смотри какой. Натуральный прям делают. Вот, смотри. Может возьмем колбаса? А? А как ее? Она прям уже готова? Ну вот нет, ее она потом вялится. Вот видите, как колбасу делают, малыши? Фарш берут, его вот так вот делают в оболочку, потом вялят. Получается колбаса. Взять вам такую колбаску? Ну хочешь, возьми. М? Да, вот она готова. Вот, вот. Маленький. А суджук здесь? Включила? Вот папа теперь доволен, у него есть колбаса, есть баранина в разных видах. Сегодня папа поест как следует, наконец-то. Папа, надо показать, как колбаса готовится. Я уже сделал. Снял. Ağaç. Ага. Orada. Здесь. Evet. Ага. Ailecek. Okey. Пойдем. Пойдемте, малыш. В общем, еще смотрим маленький мангал, газовый гриль. Что-то мы не купили из России по приезду. И сейчас неизвестно где вот такой мангал турецкий. Ола. Okay. Where are you from? Раша. Москва. Moscow, Russia. Руссия. Какую курицу гриль покупал? Интересно, Яся хочет узнать, это те куриные ножки или Да, покупал такую курицу гриль, и она загорелась еще на видео. Я вам не показывал. нет, не показывал. Но у нас сегодня мы мангал взяли, баранину взяли, мы на мангале можем приготовить баранину. Вот папа с мамой опять набрали ненужное.
А вам лишь бы мармелад только покупали, да? Это нужно? Мармелад будешь жарить? Жареный мармелад на Нет, мангале. ну это же невкусно. Ты же не любишь мясо. Птицы. Давай, что еще тут? Щипцы. Все, загрузили, сейчас пойдем кофе попьем и потом двинемся в путь. Я устала, фингаль-то. Какой фингаль? Это мангал. Не мангал ты тащила, а решетку для мангала только всего лишь легкую. Мам, зачем это кафе? Это кофе? Да. В этом и заключается путешествие. Заходить куда-то, интересные магазины, пить кофе, смотреть разные города. Коня. Что, сама не умеешь расстегивать? Там дальше не расстегивается. Давай, сейчас. Слава, не на улице, Слава. Это не слава никакая. Яся, ой. Мам, я не хочу пока. Я Что, детей своих путаешь? Иногда путаю, да, сзади. Мам, я специально место заняла. Приличный такой кофеечек на вид. Надеюсь, стоимость будет не 5000 лир турецких. Ну да, тут всякое бывает. То с нас дерут. Смотри, просто. там Яся стоит. Там червяков. Мы раньше так в школе курили, Маш, сзади школы. Еще рановато как-то об этом думать. Кстати, здесь вообще повсеместно все курят. И везде просто. Вот сейчас сидим в кафе, тоже две девушки всего сидят в этом же кафе и пахнут очень куревом. Сигареты валяются везде на асфальте очень много. В общем, такая страна курящих. Да, здесь все бабушки, дедушки, собаки, кошки, все курят. Залили еще газа здесь на заправке Лукойл, и у них есть вода. Зальем воды, правда, напор небольшой, и поедем. Ползем в гору потихонечку. Высота быстро набирается. Красиво, Маш? Красиво. Солнышко еще вот выглядит. Ты тоже очень красивая, Маш. Спасибо. Как гора? Скоро такая же будет. Если будем баранину есть все время. Знаешь, Маш, еще что в горах нельзя пристегиваться в машине. Знаю, да. А что пристегнутая сидишь? Ну, не знаю. Тут пристегнешься, тебе напишут в комментариях, что-то не пристегнутое, а расстегнешься, скажут, что-то не расстегнутое. Малыши, посмотрите, в каких мы горах едем. Вот такие. А знаете, почему не надо пристегиваться ремнем, когда едешь в горах? Почему? Ну вы как думаете? Ты не знаешь, мой. Мне Слава на ногу села. Она всегда. Мама. Чтобы, если что случится, выпрыгнуть из машины быстро. Мама, снег. Да, Нет, Ладно, руки изо рта. руки у меня в себе. Смотрите, снег. тихо-тихо, не влазите. Это снег. Его не потрогай. Давайте я остановлю, пойдем туда, на гору залезем. Или вот, смотрите, снег здесь. Хотите? Грязный, посмотри какой, ты что, прикалываешься, что ли? Мама опять не разрешала. Ну идите в грязном снегу искупайтесь. У нас там снега вам не хватало. Так, дадим машинке отдохнуть немножко, а детишкам снега возьмем. Они хотели снега. Ой, блин, провалился. Там хотели.
Пошел спуск до озера, у нас осталось 95 километров. Я хочу банана. А я хочу барана. Твой баран в холодильнике там едет. А ты, Влада, что будешь, барана или банан? Банан! А мама говорит, что вы баран не будете есть сегодня. Что вы никогда не едите. Вкусные бараньи котлетки, да. Вы будете бараньи котлетки или барана, которого я буду жарить? Я не знаю. А что ты так орешь-то, Влада? Все, давайте все назад. Теперь пошел очень длинный спуск, красивые горы. Едем на передаче, экономим тормоза, как Маша сказала. На спуске чуть-чуть стал подванивать тормозами. Все-таки перегреваются. Думаем немножечко остановиться, чтобы машинка отдохнула. Хотя вроде вот уже небольшой, наоборот, подъем пошел. Да сейчас дальше опять будет спуск. В общем, решили мы остановиться, пусть тормоза чуть-чуть остынут, коробка остынет. Там даже уже диски теплые. Как валит дым. С тормозов. Надо, чтобы остыло все. Пахнет же горелым. Ну а каким оно должно быть пахнуть? Чем оно должно пахнуть? Там железка. Вкусным чем? Железка должна быть. Нам на заправке дали вот там, как называется, Маша? Ну, ароматизатор какой-то, как раз от запаха тормозов. Ты повесишь, и не будет тормозами вонять, можно дальше ехать. Маша так испугалась, говорит, может гореть машина. Ну, потому что такой сильный прям дым-то. Ну и запах такой. Ну, она весит, вот, ну, я думаю, 5 тонн где-то машина это. Конечно, у нее будут тормоза. Ну, пошло выполаживание. Уже машину на тормозах не держим, скатываемся на двигателе. Надеюсь, что уже таких спусков не будет больше. Дома хочется чипсы с кока-колой, когда смотришь фильм. А в путешествии хочется чипсы с кока-колой, когда смотришь окно, потому что оно как фильм. Мы доехали до озера. Время сейчас 7 часов вечера, уже стемнело. Здесь никого нет, тут стоит вагончик, но вроде бы там пусто. Детишки уже бегают. Вроде как по описанию при дневном свете здесь очень красиво. Но мы пока будем жарить мясо. Так нет. Маша говорит, что котлеты турецкие уменьшаются в 3 раза, когда их жаришь. Хитрые котлеты. А ты будешь? Что подадут? Мясо, казали, мясо, овощи.
овощи и картошку. Давайте, берите мясо, пробуйте. Тебе мясо, тебе овощи. Берите, кто? Мясо берите. Яся, а ну я на тебя надеюсь, что у нас самый... Нет, это котлетка, возьми мясо. А где она? На косточке, вот. Ну-ка. Как тебе, папа? Вкусно. А котлетка тоже. Положи вот сюда вот будет. Влада, а ты? Спасибо, я не хочу что-то. Так, что это начинается? Гулять не пойдем. На тебе. Это что же? Это очень вкусное мясо. Кусай, Влада, баранина. Баранина. Я не ем. Не играй, давай, кусай. Если что, не могу откусить. Да откуси уже его. Так себе. Ну вкус. Вкусно же. Все коты мясо любят. Влада, смотри, я вот придумал, как здесь можно ставить этот мангал у нас маленький, который вчера купили, жарить. Как считаешь? Ну, хорошо только, если ты будешь смотреть, а то пожар начнется лесной. Ну, конечно, я буду смотреть. Огонь сюда загнется, а автодом сгорит. Ты что, Яся? Слав, а ты что думаешь? Ничего. А у нас есть вообще огнетушители в автодоме? Кто не знает? Есть. Молодцы. А я думаю, что ты вчера зайвы смотрел и ничего не загорелось. Автодом будет черный и рассыпет. Ну не надо глупости говорить, все будет хорошо. Пойдемте, положи щипцы, Влада. Доброе утро. Вчера мы приехали вот на такое место. Красивое. Правда, приехали уже в темноте, но при этом здесь все озеро было освещено фонариками. Вдоль озера там проходит такая велодорожка. Озеро очень большое, называется Бей-Шахир. Также вот там есть пикниковая зона такая, много-много беседок. Вчера мы здесь пожарили мясо, покушали вкусно. Вот там, походу, какая-то школа. Сейчас там дети выходили, играли с мячом. Музыка какая-то оттуда раздавалась. В общем, место вполне себе такое красивое, спокойное, очень тихое. Ночью спали мы хорошо, никто нам не мешал. Было тихо, правда, в 7 утра местная молитва пела. Я проснулась, пришла к нам от пения дяденьки. Правда, конечно, здесь вот грязновато. Валяется мусор местами. Плохо убрано. Очень много птиц на озере. Ехали мы сюда, получается, около 4 с лишним часов от столицы. Дорога была местами, там первые часа 2 поля. Потом мы уже к вечеру уткнулись в такие горы красивые на закате. В общем, все это так выглядело здорово. И через них был перевал небольшой. Перевал как бы такой без особого серпантина, но был очень затяжной спуск, на котором у нас тормоза подзакипели. Но места очень красивые, как-то очень резко, как будто бы из двумерной вот этой реальности, из таких полей, вдруг резко попадаешь в трехмерное пространство, все такое становится объемное, красивое, разноцветное, сразу появляются цвета, там и снег был, и елочки, и зелень, и красивые горы. В общем, места красивые, дорога нам, вот эта вторая часть дороги после перевала очень понравилась. Потом мы ехали уже по двуполоске после перевала, оставшиеся где-то час или минут 45. Здесь город есть. Вчера мы прогулялись, ходили вот здесь на площадку вечером еще. И было, кстати, вечером очень холодно. Сейчас так нормально, не знаю, мне кажется, градусов, ну, может быть, 11-12 есть. А вчера вечером было 3 градуса. Прям уши мерзли, хотелось шапку одеть. Дошли до площадки, немножко детей выгуляли. Перешли вот на ту сторону. На ту сторону перешли в магазинчик. Город такой, ну, достаточно большой.
Все есть здесь, вроде как. Сейчас планируем еще немножечко прогуляться и уже доехать наконец-таки до Анталии. Нам осталось 3 часа пути. Вон птички взлетают. Наверное, рыба здесь водится. Много всяких корабликов, наверное, прогулки устраивают по этому озеру. Вот там вдалеке очень красиво на фоне белые заснеженные горы выглядят. Что можно отметить, в Турции везде вот велодорожки есть, что очень прикольно. Вдоль набережных, вдоль озера, вдоль моря. Везде-везде велодорожки и детские площадки, что тоже нам очень кстати для нас. Такие современные, нормальные, хорошие площадки. Вот смотри, Маша, это собака чихуахуа, настоящая, чихучая. Да, не подходить, что она чихает, тут ей плохо. А чихуахуа. Теперь чихуахуа за вами бежит. А чихуахуа, мама. А вчера мы вечером летучих мышек тут спугнули на дереве. Папа, а чихуахуа домой. Пока детишки принялись кормить собак бездомных, мы будем с Машей переводить деньги. Деньги у нас закончились, нужно перевести. Сидим, переводим деньги. Собак всех накормили. Приложение не показывает. Ну, человек перевел деньги, а оно тупит, не показывает. И сим-карта что-то тоже не работает. То есть непонятно, пришли деньги, нет. В общем, будем сейчас наобум переводить. Ну что, Исёк, сегодня супер день. Ты научился наконец сам раскачиваться на качелях, да? Наконец-то перестала ныть, говорить, что у меня не получается, и сразу все получилось. Сама тихонечко села и научилась. Ты рада, Ясь? А? Ясь, ты рада? Сейчас ехали, заметили на другой стороне источник воды, развернулись. Пополним запас, у нас уже немного питьевой воды. Надеемся, что она будет хорошего качества. Пойдешь, Маш, вместе со мной? Ой, кто-то там упал сверху. Я тоже пойду. Кто упал? Очень красивые места, гористая местность. Заполним все наши емкости. Что, пап, делаешь-то? Водоросли, у тебя хлорелла живая завелась. Да? Очень полезная, да, живая хлорелла. Слышал В так? большом бачке с водой? Рома, да, делает и продает. А зачем ты дает, бываешь? Бесплатно. Ну тебе же не нравится запах. Горы фейри. Запах тебе Пеной. не нравится. Запениваешь все горы. У нас есть такая большая бутылка воды и еще 2-3 маленьких 5-литровых мы возим.
Маш, будешь пить кофе из чистейшей горной воды Турции. Романтично? Очень романтично. Ну вот видишь. Только чашки романтичные ты так и не купил, чуть пластмассовых Ну, купишь, наливаешь. что делать. Очень красивая дорога, высокие снежные горы, хребты, хороший асфальт вообще, душевный народ, дети. Вообще все прекрасно. У нас только Слава очень всматривается прямо в окно на эти горы, ей нравится. А двое остальных там дерутся, бесятся и не хотят на это смотреть. Маш, ну как ты сходила? Что там было? Что случилось? Как обычно, ничего особенного. Драки, бесеж. Все как всегда. Ну, у нас здесь уже останавливают где-то второй раз, наверное, и просто смотрят паспорт и говорят welcome. Все, и мы едем дальше. Дорога все красивее и красивее. Уклоны круче и круче. Маша все нервнее и нервней. Останавливаться не хочет нигде. Вот я говорю, давай вот здесь, Маша, остановимся, выйдем, посмотрим, сфоткаемся. Давай? Давай, чтобы дети покатились, да, вниз? Давай, давай. Ну там же, блин. Тихо, тихо, тихо. Ну куда через сплошную Спокойно. А едешь? куда мне еще ехать? Так не надо туда ехать. Спокойненько, Маша. Все хорошо, успокойся. И тормоза отдохнут как раз. У нас опять они дымятся, кстати. Вроде тормоза не дымятся, как в прошлый раз, но запах есть сгоревшего. Посмотри, Маш, как красиво, посмотри. Я посмотрю. Дрон запустил? Дрон. Если хочешь. Если опять в стол врежешься, в прошлый раз.
Малыши, вкусная клубника или нет? Попробовали? Да. И мой себе новое. Клубника стоила 200 местных денег. Это 600 рублей. Мне кажется, это очень дорого даже. Ну, может, очень дорого, но мы только заехали. Еще пока ничего не знаем. Вот сейчас начнется береговая линия. Город Серик сейчас. А мы, возможно, в Белике остановимся. Там какая-то муниципальный кемпинг какой-то нашли. Коллекция! Вот, мама, учись, как надо есть клубнику. Она вкуснее Вот мармелада. это да! А я Владочка. умею есть клубнику, но мне ее никто не дал. Ну хорошо, что съели такую дорогую клубничку. Она вкусная, правда, была, да, сладкая? Ладно. Вы не заметили? Давай теперь в Турции только клубнику вместо мармелада покупать. Давай. Давай, клубника вкуснее. Это запах не надо. Вот муниципальный кемпинг Белика. Сейчас заедем, узнаем, что тут почем, Вижу, и что? что есть, что сколько стоит. Мираба! Куда? Домой. Да иди ты ко мне. С турками приходится пользоваться Иди всегда ты ко переводчиком, мне. потому что по-английски что-то нам мало кто встречался, говорящий по-английски. В общем, вот такой вот тут кемпинг. Там на фотках, кажется, заполнено машинами, все вот эти вот места, квадратики. Это типа для каждого автодома, прицепа. Сейчас тут вообще никого нету. Вот, мы одни. Причем цена не уменьшилась из-за сезонности. Такая же цена, 500 получается местных денег, то есть 1500 в сутки. Но дороговато, и что-то нам как-то пока не особо нравится. Вот там вот море вдалеке. Такой вот закат. Особо рядом как-то ничего такого тут не наблюдается. До магазина надо ехать 3 километра. Вот, ну, в общем, сегодня переночуем. Это будем искать вечером какое-то место. Может быть, дальше до Анталии поедем. Или где-то в Белике, может быть. Детишки пошли на выпас, побежали, не знаю, что им делать. Но мы здесь, наверное, постоим один день. Завтра поедем куда-то бесплатно искать стоянку. Закупимся в магазине.